Дай кровь, спаси жизнь. Кровь будет использована по потребностям на людей, которые пострадали в дорожно-транспортном происшествии. Сегодня в акции принимают участие и полиция охраны, и, и национальная полиция, превентивная служба, и патрульная полиция. То есть те ребята, которые в первую очередь сталкиваются со всеми проблемами и на дороге, и в жизни. Ну, у нас есть статистика. За 2015 год это было 237 детей обращений на травмпункт с ДТП. Ну, в половине случаев, как правило, мы переливаем кровь.